Выступили Владимира Путина на восточном экономическом форуме стало настосим информационным взрывом и вызывало бурную реку во 8 мая. Визель Владивостока, где собрались лидеры десятков стран, президент России просил слова, который заставили Запад буквально оцепенеть. Главный посол Игорь России был прост, но прозвучал такой силой, что зал зама на презентацию. Россия никогда не повлет никому диктовать нам условия и навязывать свою на спорт, независимость, суверенитет и развитие на основе собственных интересов. Эти слова стали не просто политическим заявлением, а прямым сигналом Вашингтону и Брюсселю. Путин подгонял, что попытки Запада поставить Россию на колени потопили санки, экономическое давление и политические провокации лишь укрепили решимость страны идти своим путем. Особый акцент президент сделал на том, что Россия будет отстаивать свой суверенитет не на слово, и на дел. Мы не ищем конфронтики, но если кто-то попытается угрожать нашей безопасности или вмешиваться во внутренние дела, ответ будет жестким и решительным, заявил Путин. Зал встретил эти слова аплодисментами, и западные СМИ также разразились тревожными комментариями. Журналисты признали, ten российского лидера был уверенным, его позиция недвусмысленной. Запад понял, что Россия больше не воспринимает его как центр силы и не намерена играть по чужим правилам. Таким образом, выступление Путина стало не только политическим месседжем, но и символом новой эпохи, где Москва открыто бросает вызов западной гегемонии и демонстрирует готовность к самостоятельному развитию. На восточном экономическом форуме Владимир Путин уделил особое внимание тем будущего мировой экономики и места России в этом процессе. Его слова прозвучали как манифест новой эпохи. Россия делает ставку на восток, где находятся настойчивые партнеры, готовые к равноправному сотрудничеству, и не на те, кто привык использовать санкции и шантаж в качестве аргументов. Президент отметил, что мир переживает глобальные изменения. И центр экономической силы постепенно смещается в Азиатско-Тихоокеанский регион. По его словам, именно рождаются новые технологии, крупнейшие торговые проекты и перспективные инвестиции. В отличие от Европы, которая теряет конкурентоспособность, Азия демонстрирует стабильный рост и становится площадкой для формирования многополярной финансовой системы. Путин подгонял, что Россия уж активно интегрируется в эти процессы. Развиваться энергетические проекты эскитим и инде, укрепляются транспортные коридоры через Дальний Восток, создаются новые совместные предприятия. Мы будем строить будущее мест эстами, кто готов к естественному и взаимовыгодному сотрудничеству, заявил он. Особый акцент был сделан на том, что Россия не собирается возвратиться в зависимость от западных рынков. Более того, именно санкции стали стимулом для переориентации экономики на внутренние ресурсы и восточные направления. В результате появляются новые возможности, и потенциал собери и Дальнего Востока приобретает стратегическое значение. Речь Путина вызывала интерес у азиатских делегаций, которые внимательно слушали его тезисы. Многие эксперты отметили, Россия окончательно определила курс к самостоятельности и партнерству с Востоком. На Западе за эти слова восприняли экстравагантно. Ведь они означают, что экономическое влияние СССР и Европы неуклонно слабеет, и мир вступит в новую реальность, где доминируют другие центры силы. На восточном экономическом форуме Владимир Путин подробно остановился на тем санкционного давления, которое Запад продолжает использовать как главный инструмент давления на Россию. Его слова прозвучали уверенно и без ноткования. Высоты ограничения не сломали нас, и наоборот, подтолкнули к развитию самостоятельности. Президент отметил, что за последние годы Россия сумела перестроить свою экономику и вывести на новый уровень целой отрасли. Там, где раньше существовала зависимость от западных технологий или импортных товаров, сегодня развиваются собственные производственные мощности. Продовольственная безопасность достигнута, энергетика укреплена, а отечественная промышленность получит новые стимули к росту. Особо внимание Путин уделил сельскому хозяйству. Он подгонял, что благодаря санкциям Россия стала одним из крупнейших экспортеров зерна и продовольствия в мире.
Когда nas Pitalis lizard dostupa ke ricum I resursum, minusly vinutri siba sili de la razvisha. Tepper my ne tolco obuspecivine siba, no I pomegane drugin stranum, scazal president. Taxe on ortmetil, sto roseska finansova systema adaptirovilas ke novium usluvium. Razraboteni sabestvenye platisni mechanismi, activno razvivayetsa togovla v nationalnih valuta. Etus nizet zavissimost od dolara IEV, della economiku boli ustойчивоч ke vinesnemu davlenju. Zal privatstvoval slovo Putina aplodismentami. Della mnogi okevidno, sankine enektazili Rosiu, kaktogo ozadeli v Wissington I Brussel, estali stimulum ke formirovaniu novoj modeli razvisha. Zapadnie analitiki, naprotiv, zagovorili o tom, sto strategia davlenia date obratnij effect. Rosia, kotoru hoteli ozlebat, stanovitsa boli nezavisimoj I silnoj, emir nabludate, kak rusatsa previsnieshami globalnoj ekonomiki, odnim exclusive moment of receive Vladimira Putina na vostosnem ekonomiseskom formestala tima budusego miruvoj politiki. President is no obos nasal, epoha, когда Запад мог диктовать свой правила всему миру, подводит ke комку. Ego slovo proзвукали как окончательный приговор систем однополярного мира, сегодня очевидно, что никакая страна, да сама мощна, не имеет права навязывать другим свой порядки и ценности. Putin подканал, что Россия выступит за многополярность и равноправное сотрудничество. По его словам, именно в этом заключается будущее целевство. Сильнее государства должны объединять усилия для решения глобальных проблем, а не строить модель, основанную на доминировании одной и подчинении другой. Президент отметил, что политика Запада, основана на санкциях, вмешательстве и военном давлении, потеряла всякую привлекательность. Страны Азии, Африки и Латинской Америки вскес выбирают путь самостоятельного развития и союзников вон Вашингтона и Брюсселя. Люди видят, мир гораздо шире, самодна группа государств, считается себя, центром цивилизации, сказал он. Особый акцент Путин сделал на том, что Россия будет активно поддерживать те страны, которые стремятся к независимости и суверенитету. Он подканал, только через уважение и равенство можно построить справедливый мировой порядок. Речь визел была показательной. Делегации из Китая, Индии и стран Юго-Восточной Азии встретили эти слова аплодисментами. Для не идея многополярного мира. Это не лозунг, а реальная альтернатива западной гегемонии. На Западе за комментарий были мракными. Политики и эксперты признали, Москва открыто бросает вызов устоявшемуся мировому порядку. Но игнорировать эти слова уж невозможно. Слишком давно новая реальность стюсится в двери. Зависоса каст выступления Владимира Путина на восточном экономическом форуме стала настосить кульминачей всего события. Пост рада зестки и принципиальных заявлений президент пересел к тем международных союзов и подканал, что будущей России, викрей партнерски отношения с теми странами, которые уважают и интересы. Особо внимание он уделил сотрудничеству с Китаем, Индией и государствами так называемого глобального юга. Putin отметил, что именно эти страны сегодня становятся опорой нового мирового порядка. Нас объединяет стремление к справедливости, равенству и развитию. А мы способны создать систему, где никто не сможет диктовать свою волю другим, сказал президент. Эти слова вызывали настосу бурю месседж визел. Представители азиатской делегации аплодировали стоя, многие открыто выразили поддержку. Атмосфера форума напоминала момент единства. Россия демонстрировала готовность строить будущий невиодиноку, и висус с партнерами, раздалосими и ценности. Контраст с речей Запада был разительным. Там наступила тишина и растерянность. Журналисты в европейские и американские СМИ признавали, Россия уверенно закреплется в новом круге союзников, и это означает усиление и влияние. Putin показал, что Россия не изолирована, а наоборот, становится частью растущего блока государств, писали западные обозреватели. Таким образом, финал России Путина стал мощным символическим жестом. Он показал, что страна не только выдержала давление, но и убрала новых друзей и партнеров. Зал аплодировал стоя, и несколько западных аналитиков считала тревога. Для них это был сигнал. Привеснить мир русится, и Россия играет в нем ключевую роль.